предположил, он что-то немножко охуел от таких перемен, а потом залез в колесо, нассал и насрал тут. Вот, сука. Не надо, пожалуйста, не ходи в колесо. Если он захочет, пойдем в колесо. Ничего не говорить, а? Я тебе сказала чш. Опять нассал. Слушай, по-моему, он считает, что колесо это его туалет. Он просто тупой. Слушай, Ёж, ты тупой. Ну ладно. Нет, это неправильно. Это колесо стоило слишком дорого для того, чтобы... Слушай, судя по тому, что пишут, ежи в любом случае срут в колесо. Ты не можешь с этим...